Всем привет! Сегодня мы забрали наш прикормочный кораблик, который заказали еще до Нового года. Делали нам его на заказ. Ну, конечно, корпус, это заготовки готовые, уже все. Пультик, батарейка. Батарейка хорошая, быстроходный. Хочу сказать большое спасибо подписчикам, которые внесли весомый вклад, сделали, так скажем, весомый вклад в приобретение этого кораблика, потому что конец прошлого года донатили, чтобы мы его приобрели. Мы добавили еще своих денежек, и вот такая прелесть теперь у нас есть. Всем спасибо и всем рекомендую приобрести. Ребята, кто страдает, болеет рыбалочкой, особенно карповой, обязательно всем приобрести, у кого еще нет, кто начинающий.